чрева преждениться, родихся, кляться, Господь, и не раскается. Из чрева преждениться, родихся, кляться, Господь, и не раскается. Ича, Господь, голос к моему сидел, одесную меня. Из чрева преждениться, родихся, кляться, Господь, и не Господа и речей Исаия, услышите убо доме Давидов, еда, мало вам труд даяте человеком, и как Господу труд дайте, сего ради даст Господь сам вам знамение се, дева во чреве примет и родит сына, и нарекут имя ему, его Иммануил, масло и мед имать с нестем, прежде неже уведите ему, или изволите лукавое, изберет благое за не, прежде неже разумейте, отращайте благое или злое, от и не лукавое, изберет благое, и рече Господь ко мне, прими себе свиток нов велик, и напиши в нем писал человеческим, еже скоро пленение сотворите корысти, настоят Бог, и свидетели мне, сотвори верные человеки Удию и Ре, и Захарию сына Варахина, и приступив ко пророчице, и во чреве прият ради сына, и рече мне Господь, нарцы имя ему скоро плени, и напрасно исповерзи за не прежде, неже разуметь отрочатен. Назвать отца или мать примет силу Дамаскову и корысти самарийские прямо царю Ассирийскому. С нами Бог, разумейте, языцы, покоряйтесь, услышите даже до последних земли, могущие, покоряйтесь, аще Бог, паки возможности и паки побеждения будете, и же аще совет совещевайте, разорит Господь, и слово, еже аще возглаголите, не пребудет вас. Яко с нами Бог.